Бюджетный пол и дешевый пол. Нет, это не одно и то же. Бюджетные полы, любой стандартный декор у именитого производителя, который в данный момент времени продается по акции. Там скидки доходят даже до 30-40%. Это не считается, что материал там упал в качестве или он как-то распродается, выводится. Нет, из-за переизбытка материала на складе поставщика он отпускается по более доступной цене. Успевайте ловить такие моменты. Дешевый пол – это изначальное напольное покрытие с низкими характеристиками. Как правило, такие полы берут застройщики для своих объектов. Когда вы видите объявление «Квартира с ремонтом», все супер, евроремонт, 3 миллиона, 30 квадратов, все классно, здорово. Вот там как раз будет лежать такой пол.